Что делать, если слуховой аппарат издает неприятный звук, похожий на свист или писк? В этом видео мы расскажем способы устранения самых распространенных причин возникновения свиста аппарата. Первое, что нужно сделать. Убедитесь, что у вас отсутствует серная пробка или большое вложение серы в ухе. Тщательно очистите ушной канал перед использованием аппарата. Подберите ушной вкладыш по размеру вашего уха. Как подобрать ушной вкладыш, покажем на примере аппарата Casio модель QE01. Вкладыш должен плотно сидеть в ухе, закрывать весь слуховой проход и не должен пропускать звук. Если аппарат не плотно сидит в ухе, попробуйте использовать вкладыш другого размера. Обратите внимание, как сидит аппарат в ухе на левой и правой картинках. Покажем еще один пример на модели Casio модель QE Micro. Ушные вкладыши подбираются опытным путем. Пробуйте разные размеры вкладышей из комплекта. Если в процессе использования аппарата ухо вспотело или в ушной канал попала влага, то устройство может выпадать из уха, что приведет к появлению писка. Выключите аппарат, осушите ушной проход и вкладыш и заново установите аппарат.